Страшный сон коллективного Запада, так называемая ось потрясений или ось зла в полном составе. Путин, Си Цзиньпин, Ким Чен рука об руку идут по площади Тяньаньмэнь. За ними лидеры еще 23 государств. Такой сепаратизм экономический будет только усиливаться, и, и общий э, финансово-экономический миропорядок будет разрушен. Поки вбивця Путін пафосно тиснув руки іншим диктаторам, роз'їжджаючи за межами своєї недофедерації і демонструючи її міць, у нього на болотах її руйнували прекрасними заявами з телеекранів. Офіціальна бідність в Росії в три рази ніже ніж Почти 22% російських домохозяйств, по даним соціологів називають себе бідними. Понимаете, сьогодні я вас здивую. Бо на болотах заговорили про те, про що навіть думати не можна, и понеслося. Если Росстат дает официальные цифры, то они исходят из того, что вот, если до 16 ,6 тысяч рублей все, что ниже, это официальная бедность. Если нет, то это уже типа средний класс. А, грубо говоря, это вот то, что нам показывают по телевизору: а люди подходят к холодильнику, открывают его, и видит, что за, скажем так, за прошедший год цены выросли на 20, 30, 50 процентов. А поскольку основными статьями расходов являются продукты питания, топливо, коммунальные услуги, они оценивают не по вот этим вот чисто теоретическим показателям, которые представляют собой среднюю температуру по больнице, а потому что они видят на самом деле. Якщо пенсію увеличили там на тисячу рублі, а ціни на продукти виросли на 30%, то соответственно вы стали жить существенно хуже. Ось це так поворот, але не буду забігати наперед. Давайте про все детально і по порядку. Тож вітаю з вами. Я інна Набок. і це свіжий огляд російської пропаганди. Тільки от методичка офіційних ротів Путіна котяться слідом за російським кораблем, бо вже навіть пропагандисти не можуть приховувати правду. Хоча Скабєєва все ще скалить свої зуби і волає про те, що співпраця з Китаєм для Росії тепер прям клондайк для російської економіки, яку до речі добувають санкції, серед яких і запроваджені ЄС. Мы забываем Европейский Союз. Мы более не переживаем из-за тех самых северных потоков 2, которые, как стало известно, совсем недавно якобы взорвали украинцы, даже задержан тот самый главный украинский водолаз. Все забыли, проехали. Можем не возвращаться к этому. Нам есть куда продавать российский газ. Именно поэтому это очень непростая новость для Европейского Союза. У них больше нет рычагов давление на Россию. Напоминаю, что до спецоперации, до войны мы продавали весь Европейский Союз от 100 до 120 миллиардов кубометров газа после начала спецоперации в рамках наказания нашей страны. Они сократили покупки и всякий раз пытались оказывать давление, имея в виду, что без денег российский бюджет не может быть военным бюджетом, а значит Россия не сможет вести войну. Так вот, если раньше они об этом переживали, пусть больше не переживают, мы диверсифицировали поставки. Отныне, еще раз повторю, это важное обстоятельство. Нам больше в этом смысле совсем не нужен Европейский Союз. А далее, власне, можно не слухать и всю эту словесную диарею подстилки Путина. Бо, если подсумывать, то станом на сегодня Пока бункерный в Китае, в его пропагандистів экстаз та эйфория. Лидеры в этот момент идут на торжественный прием в Дом народных собраний. Путин при этом увлечен беседой еще и с президентом Индонезии Субианта. Гостям торжественного приема подают консоме из морских гребешков с грибами, жареным лососем и китайское вино. На десерт пирог с манговым мусом. Лукашенко приходит на прием с сыном Николаем. Перед ними сидит премьер Армении Пашинян. По пути с приема Путин успевает на ногах переговорить с главой МИД Турции Фиданом. После – встреча с родственниками ветеранов советской армии, в том числе потомками маршалов Жукова, Рокоссовского, Чайкова и Василевского. Именно он руководил Курильской десантной операцией в августе 45-го года, последним сражении Второй мировой. Это что мы в такие дни всегда вместе это очень хорошо, что и потомки наших выдающихся полководцев тоже здесь принимают участие в этом торжественном мероприятии. Хочу вам пожелать всего самого-самого. Спасибо После Путин и Ким уходят вдвоем. И снова лимузинная дипломатия. Президент России предлагает гостю занять свое место в «Аурусе» за лидером КНДР в автомобиль президента России буквально запрыгивает девушка в фиолетовом костюме. Многие подумали, что это дочка с Жуэно. Они уже малюют великую дружбу и стратегический союз. Бо больше, центр принятия решений. У них тоже теперь переехал из Москвы в Пекин. Как вам? Трамп прекрасно понимает, как и все другие мировые лидеры, что сегодня центр принятия главных решений – это Пекин. Що ж, фактично, Кремль тепер виглядає не як старший брат, а як бідний родич, який приїхав просити допомоги заможного сусіда, і поки китайці рахують вигоду. Москву это, собі себе выход из із международной изоляции и та успешный успех. Но есть нюанс. Собственно, никакой там жизнеспособности нет. А если действительно они попытаются создать нечто, понимая, что а, те же Соединенные Штаты не будут ровно сидеть на пятой точке и ждать, когда, собственно, это произойдет, а будут контратаковать, то здесь может быть что-то и выйдет а может быть и нет. Так что будем следить. Подробности обязательно последуют. Но вот между тем, то, что точно возможно, точно возможно, да, произойдет, это то, что Литва предложила добавить в 19-й пакет антироссийских рестрикций Европейского Союза ограничения против всех, абсолютно всех российских банков. Также предлагается ввести запрет на допуск к цифровым облачным технологиям и запрет на любое сотрудничество с Россией в области научных исследований. Кроме того, в Вильнюсе предлагают усилить санкции в отношении четырех крупнейших нефтегазовых компаний России – Лукойла, Руснефти, Газпрома и Новотека. Между тем, глава РФП, если этот трек сработает, то Соединенные Штаты и Европейский Союз могут синхронизировать принятие этого решения. И я вам хочу сказать, что это будет ОПА. ОПА для российской экономики. Вот дети не все буквы произносят. Вот это самое ОПА. И выход будет очень сложный. И не надо мне рассказывать, что крипта спасет. Не спасет. Крипта также пробивается, как и любая другая транзакция. Было бы желание. По-моему, даже легче пробивается. Не врятує, бо як врятувати те, що приречене. Бо офіційна статистика на Росії виглядає, знаєте, так само правдиво, як і вся їхня пропаганда. Цифри підмальовані, графіки теж підрихтовані. Ну а всі успіхи існують тільки на папері. Реальність вже зовсім інша. Економіка Російської Федерації стрімко котиться на дно, і жодні красиві звіти не приховають дірявих бюджетів порожніх кишень росіян, і дедалі глибша і залежно. России ведь же, так и того, таки, Китаю. Официальная бедность в России в три раза ниже неофициальной. Почти 22% российских домохозяйств по данным социологов называют себя бедными. По данным же Росстата бедность в стране втрое ниже, около 8%. Такую разницу в показателях можно объяснить манипуляциями с цифрами, региональными и отраслевыми особенностями. Итак, по данным ФОМ, каждый пятый в России считает себя бедным. Богатыми называют только 1% населения страны. Наиболее высокое самоощущение бедности среди старшего поколения, что еще раз, кстати, подтверждает тезис о провале так называемой пенсионной реформы вот в том виде, как она была реалізовано. от вам і велика страна, від економіки якої скоро залишиться діра. Бо Росія вміє тільки руйнувати. До речі, поки Путін там б'є поклони сідзіньпіню, його руський мір продовжує руйнувати і нормальне життя там, де з'являється нога окупанта. Ось так нині живе Донецьк. Ще одна партія води приїхала? Слава Богу, дождались. Ажіотаж був просто колосальний. 4, Куда не, по Не, не, 4? Не, не, давайте, по, давайте, чтобы всем хватило. По 2. По 2. По 2. Нет, по две. По две не хватит. По две. Может, не да хватит. Может, не хватит. Ну, простите, так получилось. Договорились, видите, на 16 Брат, лежачий, инвалид. Можно взять за него место? Можно, конечно. Почему нет? Чтобы всем хватит. Человек будет. Ну, я думаю, да. Сколько? А сколько Ну, по две хотя бы. А вдруг не хватит кому-нибудь? Ну, так всем все равно не хватит. Ну, как? Ну, хочется всем, чтобы хватило. Кому-то хватило уже. Пожалуйста. Одну, пожалуйста. Да? Дві ну, так? Дві? Дві? ну, Я ж не знаю. Ну подождіть секундочку. Ну, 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 беріть, пожалуйста. А да. Не да. Не да. Не пожалуйста. Не ну а далі покажу вам Луганськ. Там нині актуальний інший тренд. Годинами стояти за бензином. Паливна криза там розгортається навіть швидше ніж у самій Росії. Перебої стають постійними. Ну а ціни невпинно ростуть. 26 бк, продовжується, блін. эпопея с топливом. Хотя на заправке на эпицентре на разбитом бензин есть, пожалуйста, берите. А тут почему-то вот как-то так всех сюда притягивает постоять. Місцеві мешканці, до речі, скаржаться, скаржаться, але змінити нічого не можуть. Окупаційна влада тим часом лише безпорадно знизує плечима, бо Москва лише обіцяла визволення, а насправді принесла людям дефіцит і безвихідь. А вам я дякую, що ви дивитеся і допомагаєте руйнувати фейки путіністів, бо ви ж знаєте, їхня пропаганда побудована на крові і спотвореній реальності. Ну, а наша з вами правда найсильніша зброя проти кремлівської брехні. І принагідно нагадую, кожен ваш перегляд, репост і коментар. Це маленький, але дуже надійний цвях у труну імперської фантазії Путіна. Я готовий, пусть приїжджають в Москву. така січа сається. Том я ніколи не виключав можливість такої зустрічі. <кхух> Є какой-то смисл в цих встречах безопасность одной сторони не может бути обеспечена за що безопасности другой сторони. Даному випадку Російської Федерації ми завжди возражали проти того, щоб Україна була членом того сівероатлантичного блоку. А наш з вами щоденний донат на потреби сил оборони це надійна підтримка для кращих синів і доньок українського народу. Бо поки ми розбиваємо московську пропагандистську машину, наші воїни зупиняють військову. На фронті пам'ятайте про це і донатьте скільки можете, але донатьте. А з вами була я, Інна Набок. Дякую, що дивитеся і за зворотній зв'язок. І нагадую: бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось у наступному випуску.